Очень приятно получать этот приз Юлия Черкосян. особенно приятно чувствую. Я был очень удивлен, что вот это девушка. Вот, потом красивая девушка. И я, я понимаю, что э, вот это вот очки Google Glass, которые первые в черкасах, они разработали приложение, они это стали не только украинская, это конкурс среди стран ближнего зарубежья. Поэтому я очень горжусь за нашу чергаские землю, за Украину, за то, что у нас тут замечательные и работает экономика. С этими очками очень много возможностей есть. То есть фактически вы можете найти местоположение интересующего вас объекта, будь то магазин, отделение банка, банкомат. Заправка, гостиница. Вы можете с помощью этих очков оплатить платеж, сделать перевод. С помощью этих очков вы можете найти интересуемый у вас товар. И я могу очень взять, что функций очень много этих очков. И они, ребята, которые пишут приложение, это как для мобильных телефонов. Расширяется функционал, возможности этих очков ну, практически вижить.